Чтобы вечерами наслаждаться кинопросмотром, я повесила у себя в спальне телевизор. Но у этого всего есть последствия. Это вот такое количество пыли. Так как у меня декоративная штукатурка на стенах, пыль скопилась в труднодоступных местах. Но для таких ситуаций у меня есть строительный пылесос. Вот с такой вот узкой насадкой. Он достаточно легко справляется с пылью в труднодоступных местах. Ну что могу сказать? Строительный пылесос – самая незаменимая вещь в ремонте.